अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया की मुखालफत और अहमदियों को तकलीफ़ें पहुँचाना कोई आज का या जमात अहमदिया की तारीख़ में माजी करीब का किस्सा नहीं है, बल्कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे के साथ ही इस मुखालफत की बुनियाद पड़ गई थी। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बाज़ करीबी जो दोस्ती का दम भरते थे, जिनके नज़दीक आपसे ज़्यादा इस्लाम की खिदमत करने वाला। Хазур говорит, противодействие ахмадийской мусульманской общине начались не сегодня и не в ближайшем прошлом. Они начались вместе с притязанием обетованного Мессии мир ему, и некоторые люди, которые объявляли себя его близкими друзьями и называли его наилучшим служителем ислама, после того, как они услышали его притязание и его объявление о том, что Всевышний Аллах снова и снова говорит мне, что ты являешься тем Мессией и Махди, который должен был прийти, и ты тот, кто должен заново установить связь человека с Богом, и больше тебя никто не любит самого любимого Богом человека, то есть святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ты являешься подтверждением истинности слов, и воздвигнет Он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним, сура Аль-Джумуа, аят 4, то все те люди, которые считали и называли его самым сильным и самым искренним служителем ислама, подобно которому нет в это время, не только отвернулись от него, но и стали подвергать его мучениям вместе с другими мусульманами и даже вместе с теми, которые оскорбляли святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и против него они выдвигали ложные судебные дела и, опережая друг друга, давали ложные свидетельства. बस ये मुखालफत जिसका आज तक हम सामना कर रहे हैं, ये कोई जमात अहमदिया में नई चीज़ नहीं है।
आप अलैहिस्सलाम को बज़ाते खुद जब आपके साथ चंद लोग थे, जैसा कि मैंने कहा, इस जालिमाना मुखालफत से गुजरना पड़ा, मुकदमे भी कायम हुए। फिर आपकी ज़िंदगी में ही आपके मानने वालों को दुनियावी मालो असबाब से महरूम होते हुए होने की सज़ा से गुजरना पड़ा, बीवी बच्चों की अलैदगी की सज़ा से गुजरना पड़ा, यहाँ तक कि अपने मुरीदों में से 2 वफा शायरों की ज़मीन काबुल में शहादत की तकलीफ दे और बेचैन करने वाली खबर भी आपको सुनना पड़ी। Противодействие, с которым мы встречаемся сейчас, это не новое явление, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, 5-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Обетованному Мессии, мир ему, когда с ним было всего несколько человек, тоже оказывалось противодействие. Против него были возбуждены уголовные дела, и его последователям пришлось лишиться своего мирского имущества. Они были разлучены с женами и детьми, и ему пришлось услышать мучительную новость о мученической смерти в Афганистане 2 своих верных последователей. Один из мучеников был главой города Хост, и у него были 1000 последователей, и обетованному Мессии, мир ему, пришлось услышать новость о мученической смерти этого своего искреннего последователя, подобного ангелу. और आखिर में आप फरमाते हैं कि ए अब्दुल लतीफ़, तेरे पर हज़ारों रहमतें कि तूने मेरी ज़िंदगी में ही अपने सिद्क़ का नमूना दिखाया। तो उसी किताब में आप अलैहिस्सलाम हमें नसीहत करते हुए फरमाते हैं, Обетованный Мессия, мир ему, написал подробную книгу о его мученичестве, рассказ о 2 мучениках. В ней он рассказал о его искренности, богобоязненности, принятии им Ахмадията и о его необыкновенной вере. И он написал эту книгу на основании писем, которые прислали ему его последователи. В конце своей книги обетованный Мессия Махди, мир ему, говорит: «О, Абдул-Латиф, 1000 милостей на тебя за то, что ты при моей жизни показал пример искренности». И давая совет нам в этой книге, он говорит: «Я советую своей общине и молюсь о том, чтобы она обрела веру, подобную вере Абдул-Латифа. Человек на небесах не может считаться истинно верующим до тех пор, пока он связан и с Богом, и с миром». С мольбой об этом должен взывать к Богу каждый мусульманин Ахмади, и он должен действовать в соответствии с этим. Мы знаем, что истории пророков повествуют, что они и их последователи были подвергнуты испытаниям и притеснениям, и даже нашему святому пророку Мухаммаду, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о котором Всевышний Бог сказал, что ради него были созданы небеса и земля, и его последователям пришлось пройти через мучения и притеснения. И многие читают и знают из истории ислама, что вместе с пожертвованиями имуществом, детьми, первым мусульманам приходилось жертвовать и своей жизнью.
हमें खुदा ताला से अपने ताल्लुक को मज़ीद मजबूत करते चले जाने के लिए आते हैं. Когда бы общение не приходилось встречаться с сильным противодействием, наше внимание обращается на примеры стойкости посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его сподвижников. И это дает нам твердую веру, и эти испытания и мучения указывают нам путь к будущей победе. Эти испытания приходят для развития нашей веры и укрепления нашей связи со Всевышним Аллахом, и для того, чтобы обратить наше внимание к мольбам. Истинные сподвижники, да будет доволен им Аллах, никогда не отступали от пути ислама, жертвуя ради этого своим временем, имуществом и даже жизнями. Но победа ислама была одержана не только как результат этих испытаний. Мусульмане были тесно связаны со Всевышним Аллахом своими мольбами и поклонениями Ему. А ближе всех ко Всевышнему Аллаху был святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который своими ночными мольбами сотрясал подножие небесного трона. Мольбы этого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который растворился во Всевышнем Аллахе и ради него пожертвовал всем, что у него было, произвели великое духовное преобразование мира. Но разве эта духовная победа ислама, которая была одержана благодаря этим мольбам, ограничится 50-60 годами или несколькими первыми столетиями ислама? Вовсе нет. Поскольку святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будет носить титул «Печать пророков» до судного дня, поэтому эта духовная победа ислама тоже будет продолжаться до судного дня. Хотя и был темный период в истории ислама, но с приходом человека, искреннего и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованного Мессии и Махди, мир ему, которого воздвиг Всевышний Аллах, снова началась эпоха духовных побед ислама, в которую можно увидеть новые примеры развития и прогресса ислама, подобные тем примерам, которые можно было увидеть в первые века ислама. Но, как я уже сказал, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, мусульмане первых веков ислама и сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, больше всех, а после них табиин, последователи сподвижников, были теми людьми, которые получили благословение сподвижников, и все они уповали на Всевышнего Аллаха, а не на свои собственные усилия и старания. И они украшали ночи своими мольбами. В эпоху Ахарин, мусульман последних времен, закончилось время джихада с мечом, и особую важность обрели мольбы, обращенные ко Всевышнему Аллаху, и каждый мусульманин Ахмади должен иметь это в виду и помнить об этом. Несомненно, что эта эпоха знаний, доводов и доказательств. Доводы в наше время очень значимы и имеют большое значение, и обетованный Мессия, мир ему, вооружил этим оружием убедительных доводов и аргументов свою общину.
И никакая религия не в состоянии противостоять великому учению ислама и его доводам. Но доводы и знания могут быть применены только если будет на то милость Всевышнего Аллаха. А для того, чтобы обрести милость Всевышнего Аллаха, нужно склониться перед Ним ниц и выполнять свои обязанности поклонения Ему. В наше время Ахмадийская мусульманская община старается доказать превосходство исламского учения над всеми другими религиями. Она противодействует своим явным и скрытым врагам. И она старается показать всему миру красоту учения святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его благородной жизни. И наша община не только отвечает на все обвинения, но и показывает истинную суть своих противников. Она не только отвечает на все обвинения, выдвигаемые против священного Корана, но и доказывает его превосходство над всеми другими книгами. Недавно здесь, в Германии, Папа Римский выдвинул несколько обвинений против ислама и учения священного Корана. И я, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, сказал Ахмадийской мусульманской общине Германии ответить на эти обвинения в виде книг. И по милости Всевышнего Аллаха они дали очень хороший и подробный ответ на все эти обвинения, в то время как все другие исламские общины и течения не смогли дать даже короткого ответа на эти обвинения. Мы дали также ответы на все обвинения против ислама и священного Корана одного американского пастора и некоторых других обвинителей, и мы бросили им вызов. Но они не ответили на этот вызов. И мы показали миру истинное лицо всех этих обвинителей ислама в Голландии и Дании. Таким образом, мы отвечаем на обвинения всех противников ислама, но кроме них у нас есть противники и нашей общины, которые, называя себя мусульманами и говоря, что они действуют во имя ислама и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выдвигает ложные обвинения против человека искренне и горячо любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованного Мессии и Махди, мир ему. И они совершают жестокие и бесчеловечные нападения на его общину. И лидерами этих нападений являются так называемые богословы Пакистана. Обетованный Мессия, мир ему, написал в своей книге «Рассказ о двух мучениках», что эмир Афганистана тоже боялся этих так называемых богословов и по их указанию был подвергнут мученической смерти Сахибзада Сахиб. Возможно, в сердце эмира Афганистана и было какое-то уважение к нему. Но он боялся этих так называемых богословов, хотя он и был главой всей страны. И то же самое сегодня происходит и в Пакистане. Народ и правительство страны полностью оказались во власти этих так называемых богословов и стали игрушками в их руках, и даже члены правительства вынуждены выполнять все указания этих так называемых богословов. Мусульмане Ахмади не беспокоятся о своей жизни, но нас беспокоит то, что эти жестокие люди публикуют брошюры, в которых они используют очень грязные слова против обетованного Мессии и Махди, мир ему. И они вешают большие плакаты с очень более чем грязными ругательствами, которые благородный человек не может даже слышать и читать. И этим они очень сильно ранят наши сердца.
И их грязные выкрики в громкоговорителей и грязные слова в адрес обетованного Мессии Махди мир ему заставляет наши сердца истекать кровью. Когда мы говорим обо всем этом представителям власти, они говорят: мы ничего не можем сделать, мы испытываем очень сильное давление. Таким образом, мусульмане Ахмади, живущие в Пакистане, проявляя большое терпение, вписывают свои имена в историю Ахмадията. Есть только один способ получить пользу от этого терпения: поклоняться Всевышнему Аллаху и делать мокрыми от слез места своих поклонений ниц перед Всевышним Аллахом. Чтобы своими мольбами сотрясти подножие небесного трона, мы должны иметь такое же духовное состояние, которое было у сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это открыло для них двери побед. Сегодня только наши мольбы Всевышнему Аллаху могут защитить нас от этих нападок врагов. И чем сильнее будут нападки противников ислама, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Ахмадията, тем больше мы должны обращаться с мольбами ко Всевышнему Аллаху, чтобы обрести Его милости. अहमदियत दुश्मनी में जिस कदर तेज़ी से इजाफा हो रहा है, उसी कदर तेज़ी से हमें दुआओं की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, बल्कि इससे बढ़कर होनी चाहिए, ताकि अल्लाह ताला के फजलों को हम जल्द जज्ब करने वाले बने। पाकिस्तान में रहने वाले अहमदियों को मैं ख़ास तौर पर तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि दुआओं के सिर्फ आम दुआएं नहीं, बल्कि दुआओं, ख़ास दुआओं की तरफ अब पहले से बढ़कर तवज्जो दें, बल्कि इन दुआओं के साथ साथ हफ्ते में एक नफली रोज़ा भी रखना शुरू कर दें। इसी तरह दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानी अहमदी भी अपने पाकिस्तानी अहमदी भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा दुआएं करें। इसी तरह दुनिया भर के अहमदी भी जो पाकिस्तानी नहीं है, И я, говорит Хазур, обращаясь к мусульманам Ахмади в Пакистане, говорю им, чтобы они уделяли особое внимание мольбам, и кроме этого, им надо держать пост 1 раз в неделю. А все другие мусульмане Ахмади должны много молиться за мусульман Ахмади, живущих в Пакистане, чтобы Всевышний Аллах избавил их от этих притеснителей и в стране установился мир. И чтобы эти грязные ругательства в адрес посланника Аллаха, мир ему, закончились, и чтобы страна была спасена от них, иначе нет никакой гарантии, что страна будет спасена от гибели. यकीनन जब इस्तिरारी कैफियत में दुआएं की जाएं तो खुदा ताला सुनता है। और आज जब हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के खिलाफ दरीदा देने की इंतहा हो रही है, इससे ज़्यादा और कौन सी तकलीफ है। И мусульмане Ахмади, живущие в Пакистане, имеют полное право на то, чтобы все другие мусульмане Ахмади молились за них, потому что они донесли весть обетованного Мессии Махди мир ему до вас. Всевышний Аллах принимает искренние мольбы, обращенные к Нему в состоянии сильной тревоги и беспокойства. Самую большую боль причиняет нам то, что враги Ахмадията ругают матерными словами обетованного Мессии Махди мир ему. И нам надо взывать с мольбами ко Всевышнему Аллаху, будучи страждущими, потому что Всевышний Аллах отвечает страждущему.
Всевышний Аллах в Священном Коране говорит об одном своем качестве, что ваш Бог является таким Богом, который отвечает на молитвы страждущего. И кроме этого Всевышний Аллах говорит: помните, Всевышний Аллах самодостаточен. И до тех пор, пока вы не будете обращаться к Нему с многочисленными и продолжительными мольбами, Он не будет обращать на вас внимание. Посмотрите, если у кого-то болеет жена или ребенок, или его дело рассматривается в суде, какое страдание он проявляет. И таким же образом мольба не принимается Богом до тех пор, пока в мольбе человека нет этого истинного и искреннего страдания. Страдание является одним из условий принятия молитвы. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: или кто отвечает страждущему, когда он взывает к нему? Сура Ан-Намль, аят 63. और इस्तिराब से दुआओं की ज़रूरत है। और जैसा कि मैंने कहा, पाकिस्तान के रहने वाले अहमदी तो इस इस्तिराब का इजहार बाज़ जगह कर भी रहे हैं, बाज़ अहमदी, सब तमाम नहीं। मज़ीद इसका इजहार होना चाहिए, मज़ीद इसका इजहार करें और हर अहमदी खालिस होकर ज़ालिमों और जुल्मों से निजात के लिए दुआ करे। Таким образом, каждый мусульманин Ахмади в своих мольбах должен быть по-настоящему страждущим, и особенно это относится к мусульманам Ахмади, живущим в Пакистане, из-за тех обстоятельств, которые сложились сегодня в Пакистане, чтобы они были избавлены от тех притеснений и жестокостей, которым они подвергаются. Как я уже сказал, говорит Хазур, многие мусульмане Ахмади уже являются истинно страждущими в своих мольбах Всевышнему Аллаху. Но истинно страждущими должны быть все мусульмане Ахмади. И каждый мусульманин Ахмади, будучи искренним, должен молиться о том, чтобы он был избавлен от этих жестокостей и несправедливости. И это наше единственное оружие. И обетованный Мессия, мир ему, обратил наше внимание на это. И я помню, говорит Хазур, когда 4-й халиф обетованного Мессии назначил меня главой Садр Анджуман Ахмадия. Я воззвал ко Всевышнему Аллаху с мольбой об избавлении мусульман Ахмадии от притеснений, которые в то время были в Пакистане. Но сложившееся в настоящее время положение в Пакистане намного хуже, чем в то время. И в это время я услышал голос: если 100% мусульман Ахмади, будучи искренними, будут поклоняться Всевышнему Аллаху, они могут быть избавлены от этих трудных обстоятельств благодаря некоторым своим ночным мольбам. И я с первого дня, обращаясь ко всем мусульманам Ахмади, говорю вам: исправляйте свое духовное состояние и обращайтесь с мольбами ко Всевышнему Аллаху. В каждой своей проповеди на любую тему говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, 5-й халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Я снова и снова обращаю на это ваше внимание. И мы убеждены в том, что та победа, которая была обещана обетованному Мессии мир ему Всевышним Аллахом, обязательно будет достигнута. И первые ее проявления уже видны. Мусульманам Ахмади в Пакистане нужно больше уделять внимание мольбам. Мы видим, что несмотря на трудные обстоятельства, сложившиеся в Пакистане, община в Пакистане растет и развивается, и мы видим победы общины в Пакистане. И Всевышний Аллах не позволяет врагу общины своими нападениями добиваться тех целей, которые он ставит. У врага есть очень опасные намерения относительно общины.
Но Всевышний Аллах обещал, что Он будет оберегать общину обетованного Мессии, мир ему. Эти испытания заставляют нас еще больше поклоняться Всевышнему Аллаху и еще больше взывать к Нему с мольбами. Каждый наш ребенок, каждый наш молодой и пожилой, каждый мужчина и каждая женщина, избавившись от страсти своего нафса, души, призывающей ко злу, должны полностью повиноваться повелениям Всевышнего Аллаха и стремиться выполнять свои обязанности перед людьми и перед Всевышним Аллахом. И тогда эти бессердечные и жестокие люди исчезнут у нас на глазах. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Предопределение Всевышнего Аллаха обязательно исполнится, но это предопределение о победе иногда зависит от поступков людей и от их обращения ко Всевышнему Аллаху. И иногда исполнение предопределения Всевышнего Аллаха приходится ждать периода жизни целого поколения. Когда Всевышний Аллах утверждает: «Я обязательно исполню это дело, но при условии, что вы произведете в себе духовные преобразования», мы должны понимать эти слова Всевышнего Аллаха. Так давайте же своими страстными и искренними мольбами сотрясем подножие трона Всевышнего Аллаха. И пусть каждый из нас, будучи предельно искренним, падет ниц перед Всевышним Аллахом, чтобы Всевышний Аллах проявил к нам еще большую свою милость и избавил нас от жестокости и несправедливости этих жестоких людей. И если не все 100% мусульман Ахмади смогут произвести в себе эти духовные преобразования в себе, а большинство из нас, то мы увидим больше побед, чем раньше. Пусть Всевышний Аллах сделает нас понимающими дух мольбы и соблюдающими ее этикет, и чтобы мы побыстрее обрели милость Всевышнего Аллаха. В наших сердцах никогда не должно появляться ощущение, что мы очень много молились Всевышнему Аллаху, но Он не принял их. Во-первых, Он принимает наши мольбы, Он оказывает нам так много милостей на наши самые незначительные мольбы и стремления, что это вызывает наше удивление и увеличивает нашу убежденность в существовании Всевышнего Аллаха. И как я уже сказал, говорит Хазур, у наших врагов в Пакистане были очень жестокие планы, и они составляют еще более жестокие планы, но они ничего не добились и не добьются. И по благословению Всевышнего Аллаха община в Пакистане увеличивается в своей вере и развивается. И мы являемся свидетелями многочисленных милостей Всевышнего Аллаха общине Пакистана. И то, что все больше и большее количество людей узнает об общине, и она развивается и прогрессирует, тоже является результатом наших скромных усилий и взываний ко Всевышнему Аллаху с мольбами. Во-вторых, если у кого-то есть даже малейшее сомнение в том, что Всевышний Аллах, упаси Аллах, не слышит наши мольбы, должен покаяться и попросить у Аллаха прощения и помнить о том, что Всевышний Аллах является всевластным властителем, и наш долг состоит в том, чтобы постоянно просить у Него. Но у мольбы существует определенный этикет, который мы должны соблюдать. Обетованный Мессия, мир ему, обратил наше внимание на соблюдение этого этикета. И Он сказал нам, что, обращаясь ко Всевышнему Аллаху, мы не должны отчаиваться и утомляться.
Мы никогда не должны думать об Аллахе, что Он не слышит наши молитвы. Во-первых, мольбы принимаются не сразу, а по прошествии какого-то времени. А во-вторых, они не всегда принимаются так, как вы об этом просите. Но Всевышний Аллах проявляет к вам свою любовь по-иному. Как я уже сказал, говорит Хазур, в развитии и успехах общины в мире есть большая заслуга пожертвований и взываний к Аллаху с мольбами мусульман Ахмади, живущих в Пакистане. И в-третьих, человек должен внимательно посмотреть на самого себя. Разве он, будучи искренним, выполняет все свои обязанности перед Всевышним Аллахом, склоняя перед Ним свою голову? И если он глубоко поразмышляет над этим, то он осознает свою собственную вину непринятия его молитв Богом. Обетованный Мессия мир ему в одной из своих книг, рассказывая об этикете мольбы, говорит: существует этикет обращения с мольбой к Аллаху, и любой разумный человек, обращаясь к правителю, всегда следует определенному этикету. Поэтому Всевышний Аллах в суре Аль-Фатиха научил нас тому, как мы должны просить Его. Он научил нас словами: «Вся хвала Аллаху, владыке миров. Он Ар-Рахман, всемилостивый, то есть дарующий без просьб, и Он Ар-Рахим, милосердный, то есть Он, дающий хорошие плоды за искреннее усилие человека. Он Малики Яумиддин, властитель судного дня, то есть в Его руках награда и наказание. Если Ему угодно, Он дарует жизнь, а если Ему угодно, Он причиняет смерть. И награды наказания этого и будущего мира целиком в Его руках». И когда человек восхваляет Всевышнего Аллаха этими словами, он сразу задумывается над тем, насколько велик этот повелитель, который является владыкой миров, всемилостивым и милосердным, и он начинает верить в Его сокровенность. И потом он призывает Его, словно он видит Его сидящим перед собой на троне. И он начинает обращаться к Нему со словами «Ияка на'абуду ва ияка настаин». «Тебе одному мы поклоняемся, и к Тебе одному взываем о помощи». И «Ихдина сират аль-мустаким». «Веди нас путем прямым». То есть укажи нам прямой путь, не имеющий кривизны. Есть путь слепых, на котором прилагается много усилий, но никакого результата не достигается. Но есть такой путь, следуя по которому, если трудиться, то можно добиться результата. И об этом пути говорится: «Сират аль-лазина анамта алейхим», путем тех, которых осенил Ты благодатью. И это тот прямой путь, следуя по которому обретается благодать. И потом говорится: «Гайриль махзуби алейхим», не тех, которые вызвали гнева, и валят далин, и не заблудших. Таким образом, нам следует знать и соблюдать этикет мольбы. Ар-Раб, владыка миров, Ар-Рахман, всемилостивый, Ар-Рахим, милосердный, и Малики Яумиддин, властитель судного дня, являются очень важными качествами Всевышнего Аллаха, и вера в них должна быть абсолютной. И если вера в эти качества будет полной и совершенной,
то появится внимание к богослужениям и мольбам, и слуга Божий начинает просить помощь у Всевышнего Аллаха, и он взывает к Аллаху, прося у Него тех благодатей, которые Он дарует своим искренним рабам. В его сердце должен быть страх относительно того, чтобы ни один его поступок не вызвал гнев Аллаха. В сердце истинного верующего всегда должен присутствовать страх Божий. И смиренный слуга Божий стремится никогда не отходить от своего Аллаха, и чтобы никогда не наступило время, чтобы я стал забывшим Всевышнего Аллаха. И когда верующий пребывает в таком состоянии, то его мольбы принимаются, и благословение Аллаха не сходит на него, и он видит свои успехи и победы, и его враг бывает уничтожен. Как я уже сказал, говорит Хазур, давайте будем еще больше укреплять свою веру, и, будучи искренними, склонимся ниц перед Всевышним Аллахом. Если наш враг приступил все пределы, то мы поступим согласно стихотворению обетованного Мессии мир ему. Мы полностью растворились в своем невидимом друге, Всевышнем Аллахе. И если мы, будучи растворившимся в нем, обратимся к нему за помощью, он поспешит к нам за помощь и уничтожит наших врагов. Если у слуги Аллаха существует особая связь со Всевышним Аллахом, то он может заставить признать поражение слуг падишаха, и они скажут: «Мы не в состоянии противостоять стрелам твоих ночных молитв». То есть, если мы, являющимися последователями обетованного Мессии мир ему, которому Всевышний Аллах не спаслал благовестие, «Я с тобой и теми, кого ты любишь», обратимся с мольбами ко Всевышнему Аллаху, противоставляя своим противникам стрелы своих ночных молитв, то успех обязательно придет к нам. जो रसूल के नाम पर, उस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, जो रहमतुल आलमीन है, जुल्म का बाजार गर्म किए हुए हैं, इनमें तो कोई नेकी की रमक नहीं है। उन्हें तो ना खुदा पर यकीन है, ना रसूल पर यकीन है। Возможно, у слуг падишаха в сердце была частица блага, и поэтому они испугались стрел ночных молитв искреннего слуги Божьего и перестали мешать ему молиться, перестали петь песни и ушли оттуда. Но у нынешних так называемых богословов, которые называют себя знающими и утверждают, что они якобы во имя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является милостью для всех миров, притесняет людей, у них нет ни одной частички блага, и они не убеждены в Аллахе и Его посланнике, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И от них не приходится ожидать ничего хорошего, и видно, что им предопределено исчезновение, которое может произойти только посредством стрел наших ночных молитв Всевышнему Аллаху. Мы являемся слугами Мессии Мухаммада, которому Всевышний Аллах не спаслал благовестие о том, что Он с Ним и с теми, кого Он любит. И поэтому, если мы, будучи искренними, взываем к своему любимому Создателю и пускаем стрелы своих ночных молитв во врага, то Всевышний Аллах проявит свое особое могущество. Мольба является таким оружием, которое, если кто-то использует его с полной убежденностью, будучи искренним перед Всевышним Аллахом, то никто не может противостоять ей. Нет никакого сомнения в том, что обетованный Мессия мир ему является посланником Всевышнего Аллаха. Он является таким великим посланником Всевышнего Аллаха, который в соответствии с пророчеством святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и полностью подчиняясь ему,
пришел для того, чтобы восстановить связь между Всевышним Аллахом и Его слугой. У нас нет никакого сомнения в том, что все обещания Всевышнего Аллаха, которые Он дал обетованному Мессии мир ему, обязательно исполнится. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Потому что у нас нет ни малейшего сомнения в том, что Всевышний Аллах выполняет все свои обещания. И как я уже сказал, говорит Хазур, противодействие обетованному Мессии мир ему начались с момента его притязания, и продолжаются они до сегодняшнего дня. И во времена второго халифа Ахрари сказали, что они полностью разрушат Кадьян. И один человек, имеющий всю полноту власти, утверждал, что он сделает так, что Ахмадийская община пойдет миру с миской для подаяния, и затем он назвал Ахмадият раковой опухолью и поклялся уничтожить его. Но результат оказался прямо противоположным. Ахмадият на сегодняшний день существует и развивается в 200 странах мира. И это движение является любимым движением Всевышнего Аллаха, которое Он даровал любимым им, чтобы благодаря ему полеть дерево ислама. И ежедневно мы наблюдаем помощь и поддержку Всевышнего Аллаха этому движению. И у нас нет никакого сомнения ни в том, что обетованный Мессия мир ему является посланником Аллаха мир ему, ни в том, что Всевышний Аллах выполнит все свои обещания обетованному Мессии Махди мир ему. Мы испытываем беспокойство относительно того, выполняем ли мы свои обязанности должным образом или нет, и уделяем ли мы все свое внимание мольбам или нет, и склоняемся ли мы полностью Всевышнему Аллаху или нет, и простираемся ли мы перед Ним с полным смирением или нет. Таким образом, нашим делом является выполнять все свои обязанности перед Всевышним Аллахом и перед людьми. И когда мы слышим матерные ругательства, то мы должны не только испытывать тревогу и боль в своих сердцах, но и стать стремящимися посредством своих ночных молитв ускорить проявление предопределения Всевышнего Аллаха. И нам следует обращаться ко Всевышнему Аллаху, каждому по отдельности и всем вместе. Пусть мы совершаем такие молитвы, которые притягивают к себе милости Всевышнего Аллаха. Давайте совершать такие мольбы, которые сотрясут подножие Божественного трона. И тогда Всевышний Аллах прикажет сонмам своих ангелов прийти и помочь притесняемым. И Он скажет своим ангелам: «Помогите тем, кто взывает ко мне о помощи следующими словами: «Я побежденный, помоги же мне». Сура Аль-Камар, аят 11. «И сделай их врагов подобными пыли, и помогите бессильным и притесненным, которых в основном притесняет гордящиеся своей многочисленностью, и которых правитель своими жестокими законами лишает всех прав, и которых хотят уничтожить так называемые богословы, и единственной виной которых является только то, что они услышали посланника Аллаха и уверовали в него. Придите, о ангелы, на помощь к этим людям, которые ответили: «Лаббейк, слушаем и повинуемся на мой призыв». И я являюсь их другом, их помощником, их покровителем. И сегодня мое объявление о том, что я являюсь наилучшим помощником и покровителем, так же истинно, как и прежде. अल्लाह ताला फरमाता है को मेरी गिरफ्त में आएगा। बस खुदा ताला के इस प्यार के सलूक को हासिल करने के लिए हर अहमदी खुदा ताला के आगे झुक जाए, दुआएं करे
यहाँ तक कि अर्श इलाही से हमारे दुश्मनों के खिलाफ हमारी मदद का हुक्म जारी हो जाए। हम कमज़ोर हैं, हम इन हरकतों का बदला नहीं ले सकते जो ये लोग हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुतालिक नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करके कर रहे हैं। बस एक ही इलाज है कि अपनी सजदागाहों को तर्क। И как прекрасен покровитель, и как прекрасен помощник. И я схвачу своей могучей хваткой того, кто будет противостоять им. Таким образом, каждый мусульманин Ахмади должен пасть ниц перед Всевышним Аллахом и взывать к Нему с мольбами до тех пор, пока Он не даст приказ о помощи нам. Мы слабы, и мы не можем ответить на их матерные ругательства, которыми они ругают обетованного Мессию, мир ему. Мы можем только взывать о помощи ко Всевышнему Аллаху, делая мокрыми от слез место своих простираний ниц, и мы можем только призывать на помощь Всевышнего Аллаха, помощника и защитника бессильных и притесненных. Мы должны призывать на помощь Аллаха, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который сделал правителями бессильных и безоружных мусульман, которые были рабами, и который разрушил все планы противников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обернул против них самих все их замыслы. Сегодня мы, поминая Твою милость и могущество, обращаемся к Тебе с мольбами о том, чтобы эту землю, которые называющие себя последователями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделали узкой для Твоих притесненных слуг и сделали ее непроходимыми джунглями. Ты, по своей милости, сделай раем и садом. И даруй нам встречу с собой, которая никогда не прервется, и всегда принимай наши мольбы, и дай нам возможность освободить людей от цепких объятий так называемых богословов и присоединить их к общине искренне и самозабвенно любящего святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованного Мессию и Махди, мир ему. Чтобы мусульманская умма, община, стала наилучшей из общин и освободила мир от жестокости и несправедливости. О милосерднейший из милосердных, дай нам возможность и благослови нас сделать это. Сегодня у нас есть печальная новость о том, что эти очень жестокие люди в Пакистане убили одного мусульманина Ахмади по имени Рана Делавар Хусейн, учителя, сына Мухаммада Шариф Сахиба из округа Шейхупура. Он получил начальное образование в Шейхупуре, затем получил степень бакалавра и закончил учительские курсы. 1 октября 2011 года, в субботу, 12:30, когда он вел урок в школе, туда зашли несколько людей и расстреляли его прямо в классе. Одна пуля попала ему в шею, и вторая в живот. Его повезли в больницу, но по дороге он умер и стал мучеником. «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Он был новообращенным мусульманином Ахмади. Он любил религиозные знания и искал истину. Он встречался со многими богословами и прочитал много книг, и внимательно анализировал их. И вследствие того, что он обладал чистой душой, он отказался от всех нововведений, которые распространяют богословы, и которые уже стали считаться многими частью ислама. И он отказался от всех этих нововведений еще до того, как он дал обет верности и вступил в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Таких нововведений, как, например, поминки по умершему, ношение амулетов и обращение за помощью вместо Всевышнего Аллаха каким-то умершим святым.
И он, еще до своего баята, обета верности, сам отказался от этих нововведений и призвал отказаться от них и своих родственников. Благовестие Ахмадията дошло до него благодаря некоторым его родственникам, мусульманам Ахмади, и для исследования Ахмадията он неоднократно приезжал с ними в Рабву. Он прочитал много газет и книг общины и прослушал много программ на спутниковом канале МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения. И в это время он познакомился с одним известным мусульманином Ахмади и поддерживал с ним постоянную связь. И спустя некоторое время он хотел подписать баят, обет верности. И когда ему сказали: прочитайте побольше книг, чтобы у вас не осталось никаких сомнений, и ваше сердце обрело успокоение, он ответил: примите мой баят сейчас, никто не знает, когда наступит мой смертный час. Я не хочу умереть невежественным. И 29 сентября 2010 года он вместе со своей женой и детьми подписал обет верности и вошел в лоно Ахмадията. И после этого в его морали и духовности произошли необыкновенные изменения. Он не только стал регулярно совершать пятикратную молитву, но и регулярно читать священный Коран и призывал, увещевал к этому своих детей. Он организовал у себя дома совершение коллективного намаза, и он очень любил Ахмадийский халифат. И сразу после того, как он дал обет верности, он установил у себя в доме спутниковую тарелку для приема программ спутникового канала МТА. И он не только сам их смотрел, но и показывал их детям. Его страстью был призыв людей ко Всевышнему Аллаху, и он часто проводил беседы со своими родственниками и своими коллегами-учителями и поддерживал постоянную связь с местными миссионерами. Он привозил им DVD, диски и книги и газеты, которые сам тоже смотрел и читал. Один миссионер написал мне, что он был очень смелым в своих проповедях. И когда он видел фотографии обетованного Мессии мир ему или слышал его имя, в его глазах было видно искреннее уважение, и он проявлял искренность и преданность при встречах с миссионерами, и одним из его отличительных признаков было гостеприимство. Он регулярно приходил на пятничную молитву и приводил на нее своих детей. Он проявлял заботу о воспитании своих детей и мечтал о том, что его младший сын станет миссионером, и он был готов на любые пожертвования ради общины, и после обета верности он стал совершать регулярные финансовые пожертвования. Несмотря на бойкот, который объявили ему его родственники, его вера росла и укреплялась. Его родственники организовали дискуссию между ним и богословами, но у богословов не нашлось никаких ответов на его убедительные доводы об истинности обетованного Мессии Махди мир ему. Однажды богословы провели перед его домом митинг. Он один вышел к ним, и когда они не смогли ответить на его убедительные доводы, они там же вынесли фетву, что его можно убить. Но, несмотря на это, он продолжал убеждать их в истинности обетованного Мессии Махди мир ему посредством неопровержимых доводов и аргументов, на которые богословы не могли ничего сказать, кроме грязных матерных ругательств, и они были вынуждены уйти. Он был дважды женат. В 1993 году, после смерти своей первой жены, он женился на ее сестре, и во втором браке у него родились 2 сына и 2 дочери. Им 17, 15, 9 и 5 лет. Пусть Всевышний Аллах возвесит степенями в раю покойного и дарует терпение его жене и детям. И пусть Он увеличит их веру и станет их покровителем, помощником, и дарует им терпение и стойкость. После пятничной молитвы мы прочитаем поминальную молитву по нему. Вторую поминальную молитву мы прочитаем по уважаемому Абдуль-Джаббар Сахибу, сыну уважаемого Фазлдин Сахиба.
Он работал в больнице Фазл-и Умар и умер 4 октября в 8 утра. Продолжительное время он страдал заболеванием сердца, долгое время лечился и умер в возрасте 69 лет. Несмотря на свою болезнь, он с радостью выполнял свои обязанности и почти 45 лет проработал в больнице Фазл-и Умар. Он имел возможность служить многим уважаемым людям, и он имел возможность служить третьему халифу обетованного Мессии. Он был очень спокойным и общительным человеком. И я видел, говорит Хазур, что он был самым веселым человеком из всех сотрудников больницы. И его очень любили все пациенты. Да возвысит его степенями в раю Всевышний Аллах, и пусть он дарует терпение и стойкость его родственникам. Мы также прочитаем поминальную молитву по уважаемому Насир Ахмад Зафару, сыну уважаемого Маулана Зафар Мухаммад Зафара. И хотя он был государственным служащим, он много служил общине. И после выхода на пенсию он посвятил свою жизнь служению общине. Поскольку он был очень общительным человеком, 3-й и 4-й халифы обетованного Мессии поручали ему многие дела. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю и дарует терпение и стойкость его родственникам. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر